Я недавно узнал, что самый устаревший истребитель ВВС США оказался одним из самых долгоживущих в мировой истории. Речь о Boeing P-26 P-Shooter, первом американском цельнометаллическом моноплане. Его архаичная конструкция с открытой кабиной и неубирающимися шасси безнадежно устарела уже через 3 года после первого полета, в 1932. Но именно это игрушечное ружье воевало до 1954 года. Парадоксальная история P-26 — это история отваги пилотов, летавших на техническом анахронизме. В 1937 году китайские P-26 провели первый в мире бой цельнометаллических монопланов, сбив японские бомбардировщики. А в декабре 1941 через несколько